Что ты им всем говоришь? Чем меньше, тем лучше. Aiga. What are you doing? Jonathan. Yeah. Prieks ir bija iepazīties. Diana. Man sauc Diana. Elīna un Diana. Elīna? Elīna, Diana. Я вас слушаю. No? Сними, пожалуйста. Окей. Диана. Ты можешь говорить. Да, ты можешь говорить. Но почему ты со мной не... Купать. Купать. Nu kopēt. Es varu vienkārši uzrakstīt tā numurā. Tāpēc. Labi. Jā, nu pazvan. Ты хочешь, я дала тебе номер? Свой номер. Я не дам. Нет. Нет. Я не дам тебе свой номер. А, типа, ну давай я тебе дам тебе свой номер. Ну давай, да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Я не напишу, нет. Позвонить тебе? Я тебе позвоню? Ну давай диктуй номер. Словай. Решай. Мы в данный момент... Покажи глаза свои. Мы в данный момент идем кушать. Света. Шейн. Шейн. Жанатан. Напиши мне сообщение. Визитала на умор. Нет, нет, ты должен сказать. Я не вижу. Я не вижу. Нет. Продиктуй мне. Я хочу слышать. Тебе что-то хочется сказать? Да, хочется. Да. Ну давай, нет, скажи мне. Словами, только словами, по-другому никак. Хочешь номер, говори. Я дам тебе номер. Хорошо, дай мне свой номер. Так продиктуй мне его. Нет, запиши мне свой. Нет, продиктуй мне свой номер. 297 06. Подожди. Давай, я добилась своего. Все? А как я узнаю, что ты звонишь? Ну вот я звоню. Звоню? Он остался свой? Угу.